Всем привет! На обзоре вот такую печку сварил. Ну, типа котел, типа камин с вентилятором. Вот. Материал 4. Длина ее 600 миллиметров. Ширина ее 480 миллиметров. Ну, это с трубами. И высота 500. Все как бы по стандартам. Вот, внутри отбойник пламени сделан треугольничком таким. Здесь шибер сделал, чтобы чистить там этот отбойник. Ну, там бывает залаз скапливается. Вот вентилятор тут стоит. Тот, который идет для котлов. Он там 250 кубов в час перерабатывает воздуха. 85 ватт. Вот это тестирую сейчас ее. Пришел. Вот где-то она горит минут 40. Может быть, ну, до часа. Это первая закладка. Дрова сырые. Потому что покупал, уже там не хватило чуть-чуть. Вот за час она с 2 градусов подняла. С 2 градусов тепла. Вот 10 градусов за час. Это включил я вентилятор. Ну и здесь особо так, пока еще горячим не дует. Ну, горяченьким, но как бы здесь шиберок поставил. Придавить, если что. Что еще про эту печку расскажу? Так, здесь у нас трубы 20 на 40 просто были такие. Я не покупал ничего. Все из того, что было. Даже вот у меня металла не хватило, я с кусков лепил. Вон, видите, шел этот 20 на 40 труба. Это естественная конвекция. А здесь типа вентилятор. Ну не типа, а есть. Вот я его вынес немножко дальше, чтобы он не грелся. Если печка будет в пассивном режиме работать. Ну, не греется. Когда я выключал вентилятор, нормально. Так, вот здесь. Вот здесь трубы 60 на 40. Общая труба идет заглушенная с обоих сторон. Ну и он берет воздух отсюда и дует сюда. И дует вот сюда. Типа распределяется, ударяется в ту трубу и там распределяется. Короче, что я вам скажу, немножко неправильно. Все это работает, согласен, да? Дует, вот отсюда дует, отсюда не дует. Ну, дует, но очень слабенько. Отсюда дует и с последней дует, с той. Потому что воздух неравномерно распределяется, ударяется в трубу и вылетает туда, как попало. Я придумал решение для следующую печку, если как бы буду варить, я немножко по-другому сделаю. Да, здесь вот такое поддувало. Ну, классическое, самое такое, как бы этот. Вот. Видите, дрова сырые, ничего не горят толком. Вот. И дверка. Вот. Со стеклом. Дверка со стеклом. Огнеупорным. Дверку покупал. Она чугунная. 2000 гривен. На Промюа, по-моему. И вентилятор 2000 гривен. Вот 2 и 2, 4, да. Вот себестоимость этой печки приблизительно, я вам сейчас скажу, так, ну тут вот ножки там были у меня, эти барашки, и сзади, и спереди 40 на 40 труба на ножках, вся сварена сплошными швами, все как положено. Это ковка, это листочки я покупал, это я сам ковал, и полоса я тоже сам ковал. Ну,
понравились мне такие листочки. Думаю, что сюда прилепить. Прилепил такие листочки. Здесь 2 болтика, оно откручивается, резьба, снимается эта крышка для чистки. Вот такая печка. Незамысловатая. Кому интересно, могу под заказ сделать. Стоимость где-то приблизительно где-то будет 1016. Это в такой комплектации. Труба у нас идет 130. Там где-то 400 длиной она. Ну, обрубок. Этот я уже доваривал, дымоход. Вот. Материал я не помню, говорил, нет, 4 миллиметра. Вот, вся полностью четверки сделана. Ну вот я ее уже 3-й день тестирую. Да, скажу вам так. У меня помещение вот здесь 40 квадратных метров и высокие потолки. Потолки высокие. И они не держат нифига там с дырками. Вот. Но мне понравилось. Очень эффективно работает. Даже с неправильным распределением воздуха. Если ее, это она так горит херовенько, если ее раскочегарить как бы серьезно, сухими дровами и все, чтобы она рубала нормально, то, ну, будет тепло. Здесь вот в 40 квадратных метров она оттопит в легкую вообще без проблем. Без проблем. Ну и вентилятор, извините меня, 85 ватт. В принципе, можно и от станции подключить, если света не будет, да, от генератора там вообще без проблем. То есть, ну и особо, как бы можно нагнать, если у кого помещение теплое. Здесь у меня не особо оно утеплено, тут взрывы были, повылетали окна, тут позалепил там чем мог. Не особо оно теплое. Это у меня как бы переодевалка, рабочее помещение. И, то есть, ее хватает. Поэтому вот такая вот печка. Будет следующая печка, немножко другого плана, уже с распределением воздуха, как бы правильным. Там у меня на канале, если я котлы варил, вот сушка пиратом и так далее. Вот я хочу по принципу тому же сделать печку и с такими же вентиляторами. То есть, ну, по-разному. Вот я здесь поставил вентилятор, который всасывает воздух и вдувает его в печку. Можно сделать короба, можно высасывать этот воздух. Короче, у кого на что фантазия. Ну и опять же там соответствующие вентиляторы, они дороже идут, они там температурные режимы. Вот я буду снимать в следующем видео сушку, которую я сделал. Вот я ее начал, я ее сейчас вот доделал, там ее установили уже, там подключили вентиляторы. Вот, и расскажу про сушку, как она работает, какие ошибки вылезли, недоработки и так далее. Ну, всем привет! Вот такая печка. Пишите, если интересно кому. Могу сделать под заказ. Всего доброго.